Чунга-чанга, синий небосвод. Чунга-чанга, это круглый год. Чунга-чанга, весело живем. Чунга-чанга, песенку поем. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуть кокосы, ешь бананы. Жуть кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Чунга-чанга, места лучше нет. Чунга-чанга, мы не знаем бед. Чунга-чанга, кто здесь прожил час? Чунга-чанга, не покинет нас. Чудо-остров, чудо-остров, жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто, чунга-чанга. Наше счастье постоянно, жуй кокосы, ешь бананы. Жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. Судов морских высотой почти до неба, высотой почти до неба и канатов смолены. Для того история про порт и акваторию будет безусловно интересна. Для того история про порт и акваторию будет безусловно интересна. Маленькой Машке. Она первый раз была с мамой на концерте. И кроме того, получила в подарок куклу-негритенка, торт и воздушный шар. Мамочка, почему негритенок? Том такой грустный. А-а-а, ты же мне рассказывала про негров. Как им плохо живется. Наверное, и Тому плохо жилось. Правда, мамочка? Правда, Машенька. Вот ты и должна его теперь развеселить. Сейчас мы устроим концерт для Тома. Он такой грустный. Его надо развеселить. Он песенку свою. Теперь у Маши Том живет доволен. Он